скоро вдаришь. Тревога. Ну я сейчас тоже начну. Да деда! А ты что? Я тебя сломаю сейчас. Ну-ка сломай. Отстань от меня. Да деда! Дед, не донимай. Эх, заяц вот какой. Мне уже надоело. Ты что, банишь вот? Сейчас уже буду. Сашка, рыбу столкнешь сейчас. А? Уходит вода. Так, надо еще потом наполнить.